все учителя нас навеки бросили и ушли в поля. Или, выбрав азимут, грусти не тая, улетели б на зиму в теплые края. Ну а мы бы с криками, глядя в небеса, сразу стали б дикими и ушли в леса. Как будто я принцесса, и пышен мой наряд. Смотрю без интереса на замок свой и сад, как будто все вы слуги, мне скучно с вами жить. И вы меня в испуге пытаетесь смешить, и строгие приказы войскам я отдаю. Причуды и проказы использовать в бою. И чтобы все, кто бились 3 ночи и 3 дня, как будто бы влюбились, как будто бы... В меня! В меня! Иванова! Я не буду петарды в подъезде взрывать и в замочную скважину спички совать. Я исправлюсь, даю себе слово, ведь теперь я люблю Иванову. Иванова полна гениальных идей, она семечки любит и добрых людей. Три орешка и листик кленовый я вчера подарил Иванову. Она любит газетами громко шуршать, мировые проблемы играя решать, провода перекусывать лихо. Иванова моя хомячиха. Любовь. Тут однажды восьмиклашка, то ли Димка, то ли Вася, любил девчонку, Машку, что в 7-м училась в классе. Ну а та девчонка, Машка, из того 7-го класса полюбила 6-классника, то ли Пашку, то ли Стаса. 6-классники печали, 6-классники в упадке, ведь Олеське или Гале 5-классник дорог, гадкий. Ну а 5-классник гадкий, его имя точно Вова. 3-классника любит Владку и Маринку из 2-го. Он покажет им ужастик и мороженого купит. Только Ромка, 1-классник, никого вообще не любит. Ёжик и буквы. В своё тайное жильё ёжик шёл на букву Ё. Он устал на букву У. Ему грустно одному. И поел на букву П. Он с грибами канапе. И сживал на букву Ж. Очень вкусное дрожже. Горевал на букву Г об огромном пироге и заснул на букву З, скушав сладкое безе. Букашка. За высокую травою, где репей растет и кашка, я сижу и тихо вою, потому что я букашка. Как же все-таки обидно быть не бабочкой пышной, и нигде меня не видно, и нигде меня не слышно. Пусть дружу я с червячками, пусть на фото не снимают, но зато меня с очками злые люди не поймают, не проколют осторожно.
не склюет лихая пташка, потому что мне все можно, потому что я... Букашка! Не какашка, а букашка! Сластена! Нет в жизни больше радости проснуться до рассвета и тихо кушать сладости, халву, изюм, конфеты. Терлим-туду, терлим-туду, халву, изюм, конфеты. И шоколадку черную, и белый шоколад. Могу жевать упорно я хоть 3 часа подряд. Терлим-туду, терлим-туду, хоть 3 часа подряд. С малиновым вареньем люблю я чай попить, пирожным и печеньем все это закусить. Терлим-туду, терлим-туду, все это закусить. Зовут меня сластеною, заслуг моих не счесть. Я молока сгущенного могу полтонны съесть. Терлим-туду, терлим-туду, могу полтонны съесть. Но непонятно все же мне, как может быть, чтоб от стаканчика с мороженым вдруг заболел живот. Бур-бур, пых-пых, бур-бур, пых-пых, вдруг заболел живот. Кулебяка с колобком. Кулебяка с колобком ели кашу с молоком. Молоко не поделили, на себя его пролили. Закричала кулебяка: у тебя на пузе бяка. Засмеялся колобок: самой измазан бок. Рассердилась кулебяка, между ними вышла драка. И ударила слегка кулебяка колобка. Он как мячик закружился и колом вооружился. Раскололся ком обок. Был доволен колобок. Колобок. Устали? Нет. Давайте еще парочку последних и хватит. Наклеечки. Наклею я наклеечку на дверцу холодильника, на кружечку, на леечку, на циферблат будильника, на лампочку, на форточку, подушку, одеяло и на щенячью мордочку, чтоб пасть не разевала. Наклею я наклеечку на всю в зеленке ранку, на рубль, на копеечку, на дырку от баранки. Все зеркало уляпаю, на лоб себе наклею. И только маму с папою немножко пожалею. Возьму 2 красных паспорта и вклею аккуратно. На место лиц их пасмурных принцессу и пирата. Я жалею Бармалея. Стал он худеньким, болеет, поубавил грозный пыл, ничего не ел, не пил. Его мама не любила, ненавидела и била. Папа тоже не ласкал и за волосы таскал. Вот и скрылся он из виду, затаив в душе обиду, обижая всех подряд, сам себе уже не рад. Подойду я к Бармалею, страхи все преодолею, страхи все превозмогу, обниму и убегу.